Это городской пляж Каспийска и самая туристическая часть города. А это просторная трехкомнатная квартира с прямым видом на набережную и море. Самое интересное в данном предложении – это его цена – 100 тысяч за квадратный метр. Квартира с раздельной разносторонней планировкой и общей площадью больше 150 квадратов. Квартира расположена на последнем этаже. Потолки в части квартиры залитые бетоном, а в другой обшитые и утепленные. Но при этом высота потолков с самой низкой точки достигает 2 метров. И еще к покупке доступна такая же квартира 100 квадратов на этой же лестничной площадке. Качественный дом от строительной компании Каспий Сити. Дом расположен в 200 метрах от набережной. Идеальный вариант для сдачи в аренду, разбив на небольшие студии. А чтобы посмотреть данную квартиру, напишите нам в директ, но и не забудьте подписаться.